RealPolish.pl. Your Polish language online resource. Привет всем! Меня зовут Петя Петр. И сегодня я хочу говорить по-русски, но я не говорил по-русски 25 лет. Я изучал русского языка во время я ходил в школу. Но все поляки учились в этом время, все поляки учились русского языка. Это было время коммунизма, и мы изучали русского языка. Но я был глуп, и я не изучал русского. И я не говорил по русскому языку. Но сегодня я забыл все слова, все русские слова. И это есть... Джоби, ты знаешь русский язык? И это есть трудно говорить по-русски. И я не слушал русского языка через много лет. И если я бы хотел изучать русский язык, я могу слушать на YouTube, и я думаю, что русский язык очень прекрасный и правдоподобно я буду изучать русского языка. Но сегодня я изучаю испанский язык, и во время я говорю, я думаю, испанский язык, это есть мой. Oh my gosh, это очень difícil para mí говорить по-русски, porque я мешаю русский, польский и испанский язык. Джоби, я думаю, что ты не знаешь русского языка, но ты не идешь ко мне. Джоби, ходиться. Ходиться? Все говори. Ходиться? О. Джоби, ты знаешь русский язык? Я бы хотел показать вам собаку Джоби. Я бы хотел додать, что я бы хотел знать иностранные языки. И я думаю, что иностранные языки это хорошо. Es комаров. Mucho комаров сегодня. Джоби, przyjdziesz piłkę? Джоби? Chodź, przyjdziesz piłkę? Przyjdziesz piłkę? Przyjdziesz, ej, oszust! Przyjdziesz! Tak. Dobrze.
Bardzo ładnie. Tak, dobry pies. Хорошая собака. Хорошая собака. Bien, muy bien. Ну, конечно, это все я хотел говорить un poquito, немножко по-русски, porque, ну, это все. Ну, давайте. Sí. Papá.